Здравствуйте! Вы на канале S-Механика. Сегодня в ремонте рулевая рейка А4Б8 Audi электрическая. Как обычно, попала вода, зашумела рейка и на панели выскочил красный руль, ошибка, но при этом усиление есть. Ошибка по механической неисправности. Рейка снята с машины, издает вот такой звук. Слышно очень хорошо и в салоне, и на улице. Обычно, чаще всего, почему-то в этих рейках попадает вода с правой стороны. Пыльники немножко разные. Вот с правой стороны в пыльнике дыра. Ну, соответственно, внутри вода, хотя ее может быть и немного, но она остается вся в подшипнике, который находится здесь с края. Потому что, когда мы двигаем руль, у нас вода из одного пыльника в другой пытается проникнуть, все это через подшипник, и там застревает. Разбираем рейку. Рейка разобрана, состояние деталей очень хорошее, вода попадала только с правой стороны, соответственно, повредился больше всего именно силовой подшипник. Вот он как работает. То есть вода в нем и застряла внутри, дальше она не проникла. Это очень хорошо. Чаще бывает, что и попадает и дальше, и на ротор электродвигателя, и на обмотки. И бывают проблемы с электрикой. Здесь одна проблема с электрикой, механическая неисправность. Она записалась в блоке управления, с которым тоже визуально все хорошо. Воды сюда не попадало. Но эта ошибка исправляется перепрошивкой блока управления, что мы сделаем после ремонта. Состояние датчика момента тоже очень хорошее. Воды сюда не попадало, соответственно, износа он никакого не имеет. В корпусе тоже все хорошо. Какой-то коррозии нету. Все контакты целые. Пыльники, естественно, идут на замену. Оба. Хотя левый еще целый. Для сравнения, вот это подшипник восстановленный. Вот он как вращается. Практически бесшумно.
Очень важно первоначально точно закрепить деталь, забазировать ее перед росточкой. Обойма наружная расточена и отшлифована. Проверяем качество биения дорожки. Видим биение в пределах 5 микрон. Этого вполне достаточно для подшипника. Базируем внутреннюю обойму. Внутренняя обойма готова. Проверяем ее на биение. Как видим, биение в пределах 5 микрон, даже меньше. Проверяем профиль дорожки. Шариком, тем, которые будут установлены. Как видим, профиль дорожки максимально приближен к оригинальному профилю четырехточечного четырехопорного подшипника.
рейка собрана. Вращается мягко, без посторонних шумов. Пыльники новые. Места установки пыльников обработаны антикором. После ремонта рулевая рейка подключается на столе к диагностическому оборудованию и заливается новая прошивка, чтобы удалить ошибку на панели автомобиля. А также будет использована другая параметрия, более спортивная от RS4, чтобы рейка имела более легкий руль и более спортивные настройки. Это делают наши коллеги-электрики.